Всем привет! Многие знают, что не так просто зажать кусок трубы в слесарных тисках так, чтобы он стоял ровно, и в конце концов в процессе обработки его не увело вверх либо вниз. И вот чтобы этого избежать, я хочу изготовить небольшое приспособление, которое будет устанавливаться на губки слесарных тисков и фиксировать трубу в неподвижном состоянии. Использовать я буду для этого 40-й уголок и полдюймовую трубу. Сразу сделал разметку на 4 трубки и на 2 куска уголка по 145 миллиметров. Чуть больше, чем ширина губок у моих тисков. Также еще буду использовать вот такие вот неодимые магниты, которые заказал у наших восточных друзей. Такая интересная полезная вещь, и в этой приспособе я ее применю. Не переключаемся, я продолжу. Вот приспособу я сделал. Выглядит она вот так, из двух частей. Вот таких. Устанавливается очень просто и очень легко. Здесь с помощью суперклея и соды вклеил два магнита здесь и два магнита здесь. То есть фиксируется она магнитиками и никуда не падает. Держится жестко. То есть, установив ее вот так на тиске, эту приспособу, можно смело взять трубу и зафиксировать ее так, что она никуда не денется. И не даст усадки ни вниз, ни вверх, ни в сторону. И можно спокойно ее пилить, обрабатывать, нарезать резьбу. Ну, все что угодно, все то, что люди делают с трубами в тисках. Я так думаю, сюда можно не только трубу зажимать, соответственно, и кругляк, еще какие-то пластиковые трубы. Ну, то есть уже выдумка того, кто делает. Вот такая приспособа у меня получилась. Ссылочку на магниты я оставлю в описании под видео. Спасибо, что смотрите. Всем пока.